Всем доброго времени. В общем, разобрал турбинку. Там в основном, конечно, фотографии, все. Видео до не сделал. Вот, но проблема была такая, что козлил мотор. Не мотор, а вообще, в принципе, машина при резком ускорении. Вот, сначала поменял датчик противодавления от работавших газов. Соответственно, проблема не ушла, но подозревал, что не уйдет. Ну, дабы просто на всякий случай его просто поменял. Вот, турбинку сейчас перебрал, геометрию. Вот, теперь ходит она изумительно. От слова изюм, да, я дико извиняюсь за чистоту своих рук, но дело это вообще не чистое. Дело не чистое, да, дело грязное. В общем, был какой момент подклинивания в положении на открытие. Вот у нас стоят заслоночки, лепестки. Вот это открытое положение, так закрытое. И, соответственно, вот в этом положении она, вот если по роликам смотреть, вот ход ролика отсюда до сюда, вот так вот он у нас закрыто. И когда открывался, он где-то вот на этом положении начинал уже с трудом идти. Проходил, да, там, например, там, на одну сторону наклонишь турбину, что самое интересное, он нормально идет. На другую наклонишь сторону турбины, он подклинивает. Вот. В общем, там на фотографиях, в принципе, видно часть, вот та вот, которая, вот та стенка. Здесь вот одна стенка, вот вторая. Она была, так сказать, не то чтобы в ржавчине даже, не знаю, и патиной даже ты ее не назвать, ну, наверное, больше ржавчина. Именно не нагар, не копоть, не масло, потому что, ну, турбина полностью сухая, просто вот был нагар. Здесь тоже вычистил. Здесь, ну, очень хороший слой был, но в основном были вот такие натертости, где ролики ходят. Вот они, 3 точечки, там получше вычистил. Это вот где вот эти вот ролики стоят, вот раз, два и три. Вот, здесь вычистил. Вот ее подклинило. В итоге, мне, не знаю, наверное, очень повезло, то, что все отлично открутилось. Здесь вот 3 винта стоит. Вот раз, два, три. В основном с ними проблема то, что они часто просто обламываются без возможности откручивания. Вот, и тогда это или высверливание, но, как правило, это просто приводит уже к замене турбины. У меня, благо, все открутилось, все хорошо. Вот также почистил, как получается, вот ту площадку, где ходит вот это кольцо. Хотя, ну, оно на площадку не ложится, но просто вот уже там, если туда я сунул руки свои, то вычистил все. Вот. На фотках видно будет до и после. Конечно, на ощупь там вообще, ну, другое, нежели, наверное, так смотреть. Убрал там буквально просто, ну, сотки, наверное. Там никаких там каких-то больших ям невозможно было сделать. Делал дремелем маленьким, мелкой наждачкой. Вот. Также здесь по канту прошел. Здесь тоже посадочная, когда будет заходить, потому что, ну, разбирается она так при помощи, конечно же, специнструмента под названием молоток. Аккуратненько там по кругу обстукиваем. Здесь, там с горячей стороны, с холодной стороны. Вот, и, да, можно вот замочить ее. Лучше всего, конечно, замочить. И все. Соответственно, дремелечком прошел, все вычистил, собрал. Ну, сейчас окончательно буду собирать. Теперь ходит великолепно, без каких-либо затупов. Вот. Как бы, ну, очень легко. Вот это сам поводочек. Он вообще, в принципе, не клинил. Даже когда только разобрал, как вот он ходит, что сюда, как бы, ну, сам замечательно. Вот там, как его не напрягает. Вверх-вниз, влево-вправо, вбок. С ним все в порядке. Вот. Сервопривод.
Сервопривод не скажу то, что он прям таки в идеальном состоянии. Да, есть у него, вот если посмотреть вот на этот сам червячочек, да, конечно, он уже подизношенный. Сектора у него такие, они подсъедены, но не критично. Да, если взять вот этот момент хода вот этого люфта, ну, сколько здесь вот. Да, руки чернющие у меня, дико извиняюсь. Да, ну, наверное, может быть, поменяю. А может, не поменяю, может, вообще попробую саму червячку поменять. Вот этот сектор и вот этот поводочек. На могучем Алиэкспрессе, да, все это продается, стоит очень недорого, поэтому. Да и сам сервопривод там тоже продается, потому что у него нету вообще ничего особо там какого-то хитрого, как бы, ну, не получится поменять сам червяк, но закажу просто сам сервопривод, потому что турбина, ну, в достаточно хорошем состоянии, смысла менять ее просто нету. Вот. Если вот с этим люфтиком будет все в порядке, да, как бы, ну, почему вообще начинается съедание вот этого червяка? Просто из-за того, что начинает заедать саму геометрию, потому что ему уже нелегко крутиться, а начинает уже под нагрузкой его крутить и, соответственно, сжирает. Смазки здесь никакой нету с завода и не должно быть. Вот, ничем там смазывать его не надо. Сам пластик, он на это рассчитан. Вот. Ну вот, люфтик, не знаю, ну, с миллиметр, наверное, полтора. Как бы если взять этот шток, да, вот, ну, вот он, тот же миллиметр, вот он ходит. Вот, ну вот, наверное, вот так вот. Если сравнить с лопатками, да, когда они в закрытом состоянии. Вот сейчас вот так вот в закрытом, ну вот он миллиметр хода. Да, конечно, они приоткрываются, потому что они, ну, очень такие чувствительные, скажем так. Там буквально даже вот чуть-чуть и уже начинается у них движение. Но все равно у нас здесь есть люфты, на самой, вот на этом приводочке, который встает вот в этот паз, там тоже есть люфтик. Здесь люфтик, здесь люфтик. Ну, в любом случае механизм работал, вырабатывался. Люфты есть и будут всегда нормальные. Надеюсь, это будет все-таки не критично, и проблема была именно в этом. Вот, есть у них еще косяк, то, что коллектора выпускные, там вот эти окалины, не окалины, отваливаются. Да, у него лопатки, есть там на них такие, как посечки, таким как песочком, но они не загнутые, никаких там загнутых лопаток нету. Совсем маленькие-маленькие, вот здесь вот тут по краешку, там, если посмотреть, там есть, да, засечки, но это никаким образом не влияет вообще на работу турбины. Так что вот, сейчас будем все ставить, собирать обратно и ставить тест-драйв. Соответственно, по итогу отпишусь. Всем удачки!